100 сотен жизней. Еще 100 сотен жизней предо мной, чтобы настичь тебя, о Дух предвечный. И знай, я буду гнаться за тобой из жизни в жизнь, томим тоской сердечной. Однажды ты поход замедлишь свой, оглянешься, меня одаришь взглядом, и, улыбнувшись скудости былой, протянешь руку мне, мою отраду. И счастьем твоим счастливым став, в родном и милом я тебя увижу, и действием твоим себя предав, любя, что любишь ты, к тебе приближусь. И, наконец, сольемся мы в одно в межзвездных далях. Так предрешено. Впадать в ныне. Впадать в ныне при заходе солнца, что завтра вновь позолотит восток. Страдать, что сильный при судьбою гнется, хоть сила лишь выковывает рог. Бежать от боли, что в игре великой питает радость. Ненавидеть смерть, что к новой жизни нас влечет с улыбкой, в отлении не дав душе истлеть. В отчаянии жить, скорбень жестока, и слез не находить, или так рыдать, чтоб сердце разорвалось прежде срока, с ордою зыбких страхов воевать. Готов глупец, измерив краткий век, не веря, что бессмертен человек. Зачем твердить? Зачем твердить про жертв и палачей? Моря не утоляют, меч не ранит огня души. Боль пыток и смертей — игра в великой театральной драме. Когда судьбой настигнутый герой вдруг рухнет наземь, словно столб всемирный, всем содрогнув сердца своей игрой, и зал замрет, благоговейно смирный. В тот самый миг, исполнив роль, актер в кулисах с облегчением вздыхает, смывает грим и с другом разговор ведет, или зал притихший озирает. Так дух бессмертный жертв и палачей живет невидим для земных очей. Загадка человека. Загадка человека не придет. Душа его приемлет тьмы покров. Он в муках постигает счастье зов и с небесами в сердце ад несет. Его незнанье — мудрости оплот. В уме его безмерность ищет кров. Идет он к чистоте тропой грехов. Возносит дух его, или плоть гнетет. Все силы в нем сплелись в живой клубок, стремясь достичь над миром торжества. Он червь, что жаждет исполином быть, боец природы, семя божества. И скот, и дьявол он, и полубог, раб и создатель собственной судьбы.
Человек – деспот противоречий. Я превзошел величие морей. Я Божьего всесилия ураган. Сухой тростинки ломкой я слабей, бессильный лист, подвластный всем ветрам. Всю мудрость умудренных я храню в чудовищном невежестве своем. Молюсь я добродетели огню и упиваюсь сладостным грехом. Мой ум сияет, словно лунный лик, но в нем таится тьма пещерных дней. Что нажито за век, я трачу в миг. Противоречия собраны во мне. Перерождаясь, смерть я попираю. Я вечен, хоть живу и умираю. Адвайта. Я поднялся на Соломонов трон, где крошечный Шанкарачарья храм глядит в безбрежье на краю времен, где гибнет жизнь и тщетная игра. Был всюду одиночество эфир, в невыразимом все нашло прибег, в единой сути проницавший мир, нетленный, неколеблемый вовек. Безмолвие — вечный бытия глагол, неведомый исток, немой венец. Низвергнув приходящего престол, царила в недоступной вышине пустая тишь, незыблемый покой, природных тайн вершиною немой. Каменная богиня. Из скромной ниши в городе богов вдруг на меня взглянуло божество. Вселенной мать сквозь каменный покров явила чудо лика своего. Бессмертная и вольна, она сама вселилась в необъятный сон земной. Таинственно, всесильно и нема, в пустыне, в небе вещей глубиной. И скрытый умом теперь живет, таинственно, безмолвно и светла, и ждет, пока душа в нас не поймет, зачем в земную жизнь она пришла. В недвижном камне и в людских сердцах она таится, оживляя прах. Нагорный храм. Ступени чередой, взойдя над миром, во храме на сверкающей вершине я встретил взгляд изваянной богини, застывшей в созерцательном эфире. Воятель мудрый здесь воздвиг кумира над временем в объятиях вечной сини. Душа всех душ, представ в изгибах линий,
светилась в камне беспредельной ширью. Наш облик бесконечности знамения, сокрытый в человеке дух великий, в обличье плоском может проявить безмерности заветные откровения и вечности загадку приоткрыть в живых чертах изваянного лика. Божество. Сквозь танец рока в грохоте копыт и крик людской, как сквозь безумный сон, я ощутил, как, взяв бразды судьбы, во мне, обняв меня, явился Он. Державный лик над головой предстал, бессмертие покойные черты, и всемогущий взгляд, что все объял, всевластием безмолвной широты. Вплеталось солнце в волосы его, в нем жил весь мир, и все же был он мной. Я ощутил всесилье вечного, ко мне пришел нетленного покой. Мгновенье, и как прежде жизнь течет, но этот миг из сердца не уйдет. Двойственное я. Два существа сошлись в моем одном. Великий Бог из-за кулис взирает, как, суетясь на сцене, бренный гном водимой мыслью роль свою играет. Широк, покоен, словно свод небес, осиян светом знания, свободен, Бог видит Сына Вечности в себе, повелевая, словно царь природе. Меньшое я в страстях привыкла жить, блуждать, искать себя сквозь мысли пляску. Все должно тем величием осенить, и ум, и жизнь, и зеркало, и маску. Всеведущий, как в танце вдохновенном, в неведение играет прикровенно. Я. Весь этот гордый призрак, наше «я», лишь инструмент в руках природной силы, подвластный ей беспомощный паяц, блистательно тупой, могучий хилый. В нас бьется мыслью падкий ум ее. Мы видим, слышим чувств ее устройством. Всю силу, блеск она лишь нам дает, рисуя в зыбких красках наши свойства. А тот, кто в колесе ее игры вращает эти души, словно блики своей лучистой тайны, скрыт внутри, незыблемый, безмерный, санцеликий. Единый дух космических деяний стоит за сонмом призрачных созданий.
нирвана. Все кануло. Бездонное молчание. Нет мысли в мозге, боли в сердце нет. Немыслимым объят весь белый свет. Нет я, природы, знания и незнания. И город зыбкой тенью на экране плывет, как призрак. Образы без черт текут, как в фильме, рифом без примет. В пустынных безднах тонет мироздание. Лишь нескончаемая неизменность везде. Покой безликий, недвижимый, стер все. И то, что было мною, в этом, вкусив невыразимую безмерность, готова замереть в непостижимом или слиться с беспредельным в волнах света. Слово безмолвия. Мой разум стал безмолвием безличным, простором света, чистым, неземным, всевластным и всеведущим величием, открытый Богу книгой тишины. Неведение в ней писало прежде невнятные каракули ума, догадки слепоты, слова надежды, спасенье душ, блуждающих по тьмах. А ныне я внимаю слову свыше, немой, всезрящий луч достиг меня. И глаз, что лишь безмолвие уху слышен, не сходит из немеркнущего дня. И я плыву сквозь шире мир могучий, в моря свободы, к радости кипучей. Освобождение. Пустую пляску мысли отметя, в безмолвии духа я стою над ней. Из твари бренной стал бессмертным я, стал откровением вечности своей. Свобода. Эго жалкое мертво, нетленен, вездесущ, неизъясним, я вырвался из мира своего и стал неведом и неизмерим. Молчит мой ум, впустив безбрежный свет, и сердце полно сладкой тишины, и чувству моему предела нет, и тело — капля в море белизны. Я стал блаженным миробытием, и все же я ничто, я ставший всем.
высший замысел. Я жизни кличем больше не пленен, ее игрою, лютни, смеха, пением. Умолкли флейты чудные мгновения, услады, муки, черты красок, звон. И тишиною духа поглощен, я слышу глаз беззвучные откровения и устремляюсь к высшим озарениям, чей зов безмолвных вечности рожден. В душе людской таится пыл нетленный, что не унять восторгом внешней сцены. Ведь жизнь и ум, их битвы и дерзания, лишь отзвуки грядущей высшей темы, лишь первый проблеск замысла вселенной, лишь присказка Всевышнего сказания. Освобождение. Мой дух, мой ум, весь космос превзошли. Пространство, время тонут в белой шире. И тело тает, контур, смутный блик, воспоминания в беспредельном мире. Весь космос лишь пылинка в танце сфер. В разлете бесконечностей блаженных, обитель духа, вечного шедевр, моей безмерной радости арена. И тает в свете мысль, в восторге страсть, объятая бездонной пустотою, безмолвием хрустальным становясь, отдавшись власти вечного покоя. Вся жизнь теперь немыслимого ритм, природы больше нет, лишь дух царит. Космическое сознание. Весь мир бескрайний я в себе вместил, весь космос — сцена духа моего. Я резвость ветра и огонь светил, я бог и бес, я гном и домовой. Вся жизнь — мое возлюбленное чадо, я и борьба, и вечный упокой. В моей груди страдания мириады и радость мира трепетной рекой. Со всем, что есть, отождествился я, и все ж ничем не связан во вселенной. И всех созданий зов себе неся, стремлюсь к своей обители нетленной. Над временем, над жизнью я взмываю, и все ж в единстве с миром пребываю. Жизнь единства. Несметных тварей жизнь я в сердце приютил. Биенье всех сердец сошлось в моем одном.
поющую в творенье радость я вкусил, и скорбь его испил отравленным вином. В моем всемирном «я» все страсти плеском волн, весь гнев я ощутил, что жжет сердца другим. Отведал я любовь одну в миллионах лон. Я зверь, спасенный смертным, зверь, убитый им. Я боль и сладость жизни крыльями простер. Золотой и черный огонь слились в блаженстве вновь. И вот я воспарил в возвышенный простор, вкусил экстаз бессмертный, силу и любовь. Безбережный покой, объемля все миры, несет мистерию той пламенной игры. Кришна. Я понял все ж, зачем душе нужна земная жизнь, жестока и сладка. В груди земли я жажду осознал, хоть к стопам Кришны шел за облака. Узрел я красоту бессмертных глаз, возлюбленного флейту услыхал. Неприходящий пережил экстаз и сердце онемевшего печаль. Все ближе, ближе музыка поет, пылает жизнь блаженством неземным. Природа, замерев от счастья, ждет владыку своего, чтоб слиться с ним. Сей миг веков бесчисленных венец, трепещет мир, исполнившись по мне.